Чтобы не болтать ногами, сидя на унитазе, при установке инсталляции нужно проверять абсолютно все размеры. Высота установленного подвесного унитаза должна быть 40 сантиметров без учета крышки. У производителя инсталляций на бачке либо на раме есть вот такая отметка в 1 метр. Мы в эту отметку, получается, попали. Сейчас от чернового пола установлена инсталляция вот на метр, и плюс еще 1,5 сантиметра это клей и плитка. Но выходы для подключения унитаза оказались высоко, то есть по самой раме они расположены не так, как должны быть, потому что вот выход верхней слива воды, он уже 44 сантиметра, когда верх унитаза должен быть 40. Поэтому сейчас, пока еще не обшили ее гипсокартоном, мы сделаем ее ниже, опустим на 4 сантиметра, чтобы унитаз стоял как положено.